самое лучшее детство. Я таскал абрикосы во дворе по соседству, дергал за косы отличницу Зойку и завтракал под пионерскую Зорьку. А по воскресеньям под в гостях у сказки я шил в окна марлевые повязки. Я полил дымовухи и просадок с балкона. У меня на стене был плакат Сталлоне. Меня не возили в Европу на лето, мне не покупали PlayStation 3. Зато у меня было детство. Молочные зубы, когда я болел, мне ставили банки, подорожники мне заживляли ранки. Я гордо ходил с дипломатом в школу, и я хранил бутылку от пепси-колы. Мой учитель труда был с другой планеты, а мой двухкассетник жевал кассеты. Я не играл в Counter-Strike по сетке, на казанчипе не ел таблетки. Зато у меня было детство, у меня было детство. Годами играли, родители нам не дарили мобилы. Мы с рюкзаками в походы ходили. Мы спали в палатках, а не в бунгало, и ели не мюсли, а картошку с салом. Мы носили варежки на резинке, мы видели Барби один раз на картинке. Мы сбивали нунчаками люстры в зале, когда умер Вертер, мы все рыдали. Рабыня Изаура, комиссор Катани, спокойной ночи с тетей Таней. Слон, попугай.